Все пока указывает на правоту флорентийского путешественника о неизвестном маршруте шелкового пути. Совпадают и военные, и политические условия для его создания. Но как он мог проходить дальше? Мы решили воспользоваться тем, что находились в Дербенте. Ведь городу больше 5000 лет, и в его архивах хранятся уникальные для любой библиотеки мира документы. Просматривая бумаги и описания военных действий и сражений в период 13-14 веков, мы вдруг натолкнулись на очень известное имя. В 1238-1239 годах, совсем недалеко отсюда, хан Батый с огромным татаро-монгольским войском штурмовал столицу Алании, город Магас. Осада длилась почти 2 месяца. Это просто удивительное обстоятельство. Только 3 года назад орды Батыя вторглись на территорию Руси. Повсеместно еще шла война, а в это самое время хан Батый осаждает небольшую горную крепость в предгорьях Кавказа. Мы выяснили, что за город осаждал Батый, и, к нашему удивлению, оказалось, что современная Назрань в древности называлась Магасом, а от Дербента до Магаса проходила дорога протяженностью около 600 километров. Батый не просто так тратил время и силы монголов в штурме Магаса. Захватив город, он получал контроль над перевалами и дорогами, ведущими в сердце Кавказа. Было нечто, что очень заинтересовало Батыя в горах. Именно новый маршрут шелкового пути как раз и мог заинтересовать хана Батыя. К тому же в архиве Дербента мы обнаружили удивительные документы почти 2-вековой давности. В них описываются неизвестные и заброшенные крепости в районе реки Асса. Утверждается даже, что там есть христианский храм. И это в самом сердце Северного Кавказа. Нам надо будет обязательно найти эти крепости. Карта очень старая, но по ней видно, что двигаться надо против течения реки Ассы. В 13 веке Кавказ не просто был мало населен, а почти безлюден. Монголам просто нечего было делать в горах, особенно когда перед ними лежали просторы Руси и Восточной Европы. У них должна быть очень весомая причина стремиться на Кавказ. Мы прибыли в Назрань и первым делом решили выяснить, по какому маршруту стоит подниматься в горы. Я изучил практически все документы, в которых содержится описание древних маршрутов через Кавказские горы. И если им верить, то дорога от Магаса была только 2. Одна совпадает в описаниях с современной военно-грузинской дорогой, другая идет по долине реки Ассы. Именно эта последняя дорога никем не была изучена. Кроме того, вдоль военно-грузинской дороги не существует никакой системы крепостей. Если верить разрозненным и фрагментарным источникам, то искать нам предстоит в долине реки Ассы. Возможно, где-то здесь, среди этих неприступных гор, еще сохранились следы тех крепостей, которые защищали караваны с товарами от нападений разбойников. Кавказ насквозь пронизан ущельями. Огибая хребты, по ним можно пройти через все эти неприступные горы. Вероятно, торговцы и купцы
так и поступали, минуя регионы, охваченные войной. Вот рядом река Асса. Чтобы оказаться в Таргинской долине, мы должны двигаться вверх по течению к ее истокам. Где-то там, рядом с каньоном скалистого хребта, мы должны найти постройки, отмеченные на картах еще несколько веков назад. Места здесь такие же безлюдные. На первый взгляд кажется, что любой самый незначительный отряд мог бы захватить все эти долины и ущелья. Но это очень обманчивое впечатление. Кавказ никогда не был покорен. Пока ничего не выдает нам, что здесь могли проходить древние торговые пути, или просто все постройки разрушены временем или людьми. Мы уже ушли в горы на значительное расстояние, и стало казаться, что либо нас обманывают старые карты, либо мы избрали неверный маршрут, и нам предстоит начать все поиски заново. Мы были готовы повернуть назад, как вдруг совершенно неожиданно увидели следы какой-то древней постройки и решили подойти поближе. В это трудно поверить, но перед нами и правда христианский храм. Причем храм очень древний. Такие изображения характерны примерно для IX-X веков нашей эры. Невероятно. Мы обратились к документам в поисках разгадки сооружения, которое совершенно случайно нашли. И на этот раз нам повезло. В исторических архивах нам удалось обнаружить редчайшее свидетельство некоего Миллера, путешествующего в этом краю в 1886 году. В пространном сферическом треугольнике представлены в середине человек, по-видимому, сидящий на троне, по бокам его две стоящие фигуры. Одна держит в левой руке крест, а правую положила на рукоять меча. Другая фигура в епитрахиле и с кистями винограда на плечах. В той же западной стене, по обеим сторонам среднего барельефа, вделаны плиты с изображением двух ангелов. Мы решили сверить описание более вековой давности и действительно на одном из фасадов обнаружили этот удивительный барельеф. Вот правая фигура с мечом. Она хорошо сохранилась. А левая разрушена, хотя по стопам видно, что там тоже был изображен человек. Не хватает еще барельефа с изображениями ангелов. Но вся картинка и правду заключена в сферический треугольник. Это явно то же самое изображение. Находка в этой пустынной местности древнего христианского храма очень важна для нас. Благодаря ей становится ясно, что в этих малонаселенных городах были искусные строители и умельцы. Единственный народ, кто мог построить в такой древности сооружения, прекрасно сохранившиеся до наших дней, были грузинские православные монахи. А если они совершали такие сложные постройки в X-XI веках, значит, их опыт мог быть востребован и в постройке горных крепостей. А грузинская церковь была самой могущественной и влиятельной во всем Кавказском регионе. В очень редкой и малоизвестной грузинской летописи середины XV века
дошедшей до наших дней под названием «Предание о воинах гор», есть буквально 2 строчки, подтверждающие наше предположение. Речь в них идет о грузинских монахах, уходящих из городов вместе с воинами. И они делали святое дело, создавая города в горах, стоящие так высоко, что только птицы видели, как идет строительство. Обнаружив храм, упоминаемый в источниках, у нас появилась уверенность, что мы сможем найти и горные крепости. Для этого нам предстоит подняться еще выше, к самим истокам реки Асса. Вот это да! Это же настоящая крепость. Что же мы нашли? Нам предстоит не просто осмотреть, а изучить найденные здания. Вспомним, что по всему маршруту Великого Шелкового пути были возведены защитные крепости. Возможно, мы нашли одну из таких крепостей. С первого взгляда видно, что башня эта отнюдь не декоративного характера. Это настоящая боевая крепость. А высота ее около 20 метров. А вот это уже очень интересно. Мы ожидали найти руины старых зданий, но никак не высочайшие охранные башни. Их высота имеет особое значение. С одной стороны, с них издалека можно было заметить врага, а с другой – подать сигнал в случае опасности. Такую башню есть смысл строить только в том случае, если с нее видно другую крепость, находящуюся на удалении. А это значит, что, возможно, мы нашли целую сигнальную систему. Мы решили исследовать весь комплекс зданий. Это совершенно точно боевая охранная башня. Вход всего один и очень узок. А сверху находятся не просто окна, а настоящие бойницы. Да, в неразрушенном виде это была неприступная крепость. Стоящие рядом постройки только убедили нас в правильности направления поисков. Эти здания разрушены намного сильнее, чем боевые башни. Но разрушил их явно не противник, а время и природа. Судя по всему, никаких регулярных военных действий в этом районе не велось. Этим постройкам больше 7 веков, и они ни разу не были разрушены. Значит, один вывод можно сделать уже сейчас. Татаро-монгольская армия не дошла сюда. А значит, если здесь и правда пролегал торговый маршрут, он находился в полной безопасности. Эти стены могли защитить любой караван от грабителей и разбойников. Мы продолжаем поиск новых крепостей, чтобы понять, была ли создана целая цепь таких построек, и если да, то по какому маршруту. Ведь только так мы сможем восстановить и нанести на карты часть Великого Шелкового пути, пролегающего в этом районе Кавказа. И наши поиски следующего укрытия не были долгими. Еще одна крепость, прямо по торговому маршруту. Даже с такого расстояния видно, что план застройки полностью совпадает с обнаруженными ранее крепостями. Боевая башня, жилые постройки, хорошо укрепленное место. Сколько же таких цитаделей стоит еще дальше по маршруту торговых путей?
Удивительная крепость. Я вижу такое впервые. Целый город на неприступной скале. Даже боевая башня сохранилась почти полностью. Нам с трудом удалось покорить эту горную цитадель. Но стало интересно, а как же эффективно работала древняя система оповещения? Долго искать второй объект не пришлось. На другой стороне ущелья мы обнаружили следующую сторожевую башню. По нашим подсчетам, в случае появления противника за 10-15 минут о его приближении могли быть оповещены крепости, находящиеся за десятки километров. Воины дальних гарнизонов могли успеть как укрыть купцов за высокими стенами, так и прийти на помощь осажденным. Но как далеко тянется система горных крепостей? Мы продолжаем свой путь, чтобы окончательно убедиться в том, что перед нами не отдельные разрозненные постройки, а сложная система крепостей, идущая вдоль торгового маршрута. И через несколько часов поисков перед нашими глазами оказался настоящий, покинутый город-крепость огромных размеров. Эта цитадель намного больше всего, что мы видели. Здесь несколько военных башен. Невероятно, это целый город. Приблизившись, мы были поражены размерами и величественностью построек. Перед нами настоящий горный город, неприступный и полностью брошенный. Тот факт, что уже третья цитадель на нашем пути совершенно не пострадала от рук человека, говорит о многом. Тайный маршрут шелкового пути так и остался неизвестным для потомков. Теперь понятно, почему в этой местности была построена такая огромная крепость. Эта долина является точкой пересечения нескольких дорог, нескольких торговых маршрутов. Поэтому здесь и выстроили крепость таких размеров. На самом деле, теперь мы обладаем целым рядом доказательств того, что эти горные поселения несли на себе функцию защиты купцов и караванов. Эти крепости, как мы сами убедились, могли держать осаду едва ли не месяцами. К тому же даже сегодня эти края почти полностью безлюдны. Редко где здесь можно встретить пастухов, а горных аулов и селений почти нет. Таким мощным крепостям нечего было охранять в этих долинах, кроме торгового маршрута и караванов, полных бесценных товаров. Такая гигантская и очень трудоемкая работа по возведению в условиях гор крепостей и правда должна была иметь очень веские причины. А точность выбранных мест для строительства только подтверждает наше предположение о том, что через Кавказские горы был проложен неизвестный маршрут Великого Шелкового пути. Вот что получается. Линия торговых маршрутов начинается точно от Дербента, затем поднимается в горы. В той стороне, за несколькими долинами и горами, уже Грузия со своими дорогами и горными крепостями. Мы нашли неизвестный маршрут Великого Шелкового пути. Да, вот он.